Они встретились сухим морозным утром на автобусной остановке у моста через реку. Лена с вечера позвонила Смолину, что готова, отпросилась на 3 дня, и с машиной все устроила, их отвезут. «Кто отвезет?» – насторожился Смолин. «А вам не все равно?» «Нет, не все равно». «Ну, дядя Петя». «Что еще за дядя Петя? Шофер отца?» «Да вам-то не все равно», – горячилась Лена. «Дядя Петя прекрасно ко мне относится, и если есть необходимость подбросить куда-нибудь, никогда не отказывает». «Нет», – заупрямился Смолин, – «поедем рейсовым автобусом». «Но это же долго и утомительно». «Поедем рейсовым автобусом», – настаивал он. «Я сейчас иду покупать билеты». «Ну, как знаете». На Лене был толстый свитер с пушистым воротником и стеганая куртка. Брюки заправлены в сапожки. Вид самый походный. Увидела Смолина еще издали и помахала ему рукой в узорно связанной рукавичке. «Как настроение?» – спросил он, приближаясь. «Отличное». «Ехать не передумали?» «Ну», – ответила она задорно. «Тогда марш-марш в гастроном. Купим старушкам гостинцы и еду для себя. Я кое-что припас». Он тряхнул рюкзаком, висящим на плече, но далеко не все. «Какой вы предусмотрительный! Я не догадалась взять с собой ничего, кроме 2 шоколадок. Съедим и шоколадки». В магазине Лена встала в очередь к кассе, а Смолин, переходя от прилавка к прилавку, выбирал, что купить, и громко через головы снующих людей называл суммы. Рюкзак разбух, с трудом затягивался ремешком. «А вдвоем быстрее покупать, правда?» – радовалась Лена, весело поглядывая на Смолина. Они вернулись на остановку. Подошел автобус, заполненный пассажирами еще на автостанции. Даже те места, которые были указаны в билетах, оказались занятыми. На них сидели парень и женщина с грудным ребенком на руках, закутанным в байковое одеяло. Протиснувшись к ним, Смолин предъявил билеты. Парень, сидевший с краю, тотчас же освободил место, а женщина, подавшись к окну, визгливо запричитала, что ни за что не встанет. Ей ехать далеко, до самого Шестопалова, и она еще на вокзале настоялась с ребенком до Сытечка, ноги подкашиваются. Так глядела на Смолина, словно он собирался ее вытащить силой. «Никто вас не гонит, сидите, пожалуйста», – стал успокаивать женщину Смолин. «Нам достаточно одного места. Лена, пройди сюда». «А где ты сядешь?» – озабоченно спросила она, пробираясь к нему. «Устроюсь. Постою у передних дверей». «И я с тобой». «Нет-нет, не надо». Они даже не заметили, как перешли на «ты», впрочем, ненадолго. «Тогда дайте мне рюкзак, поставьте мне его на колени. Он тяжелый, отдавит вам ноги». «Ничего». Устроив Лену, Смолин прошел к кабине шофера, где уже стоял мужчина с забинтованной головой. До предела нагруженный автобус качнулся и бойко побежал через мост. Река с опустевшими пляжами была сине-стальной, с закраинами льда. Мелководье застыло покрепче, и мальчишки уже катались на коньках. У лодочной станции ни души, но жизнь на реке продолжалась. Дымил и шлепал плицами буксир, подводя к портовому крану баржу с бутовым камнем. Смолин оглянулся на Лену. Ему показалось, что она смотрит на него с укором. Вот, мол, не захотел ехать в легковой машине, так теперь стой. Да и мне тут, зажатой со всех сторон, не так уж сладко. Но она улыбалась. Ей словно нравилось ехать в переполненном автобусе среди незнакомых людей, где никто и не подозревал, что между нею и Смолиным начинается нечто, сближающее их. Ребенок у женщины раскричался, зашелся в плаче. Она убаюкивала его, но это не помогало.
Ей посоветовали поглядеть пеленки, и Лена, к удивлению Смолина, приняла в этом деятельное участие. Спустив рюкзак с колен к ногам, сказала женщине: «Дайте мне малыша». И они вдвоем быстро переодели его в сухое. Ребенок затих. «Ой, спасибочки вам!» Смущенно улыбаясь, заговорила соседка. «Вы уж извините, что я заняла место вашего мужа. Так неудобно получилось». «Ничего», — бодро произнесла Лена. «Мой муж давно вырос из пеленок, постоит». Пассажиры заулыбались. «У вас-то дети есть?» — поинтересовалась женщина. «Как же, 4? Ох, а я с одним вот замаялась», — покосилась недоверчиво. «Когда вы успели 4-то? Молоденькая еще». «Разве двойняшки?» «Двойняшки», — подтвердила Лена. Мужчина с забинтованной головой, оказавшийся шофером, недавно побывавшим в аварии, привалился плечом к перегородке и всю дорогу исповедовался своему коллеге, водителю автобуса. «Виноват, я скажешь, да? Виноват? Еду так же, как ты, трезвеханик, беды не чую, а он, зараза, и выскакивает с проселка на шоссе, будто бешеный. Ну, пущай я ехал не совсем по правилам. Нарушение с моей стороны было, не спорю, малость на левую сторону выдался. Но впереди никто не маячил, не слепой же я был. А тут лесок, ложбинка, и он из той ложбинки дерьмо этакое выскочил. Не огляделся, понимаешь, а уж газу наподдал и прямо мне в бампер». Водитель автобуса, добродушный и покладистый, улыбался и покачивал головой. Ему давно было ясно, кому нести ответ. Да не хотелось огорчать своего собеседника, развлекающего его в скучном пути. Тот и сам уже понял, что не прав, только хорохорился. «Таскают теперь на допросы, а у меня башка проломлена и стопа в гипсе. О, погляди, ни в какой валенок не засунешь. Весь ремонт грозятся за мой счет провести. А виноват, я скажешь, да? Виноват?» Исчезли городские постройки. Спертый воздух из автобуса выдуло встречным ветром. Пассажиры выходили на частых остановках. На заднем сиденье освободилось сразу несколько мест, и Смолин с Леной перешли туда. «Немного ли для нас 4-то?» – спросил Смолин. «Ничего, как-нибудь». Она извлекла из кармана шоколадку и разломила пополам. «От кого вы научились ухаживать за ребенком?» «Как от кого? У меня же есть внук». «Внук? Вот не думал, что вы бабушка. То есть племянник. Ах, как вы рады, что я оговорилась». Лена толкнула его в бок, прижала в угол, упершись руками в спинку переднего сиденья. «Сидите и помалкивайте, что я и делаю». Но он молчал недолго. «Папа с мамой узнали, что их дочка скаталась в Ленинград?» «Нет, разумеется». «А как она отчитается за этот вояж? Была в командировке? У подруги детства в гостях?» «На этот раз дочка честно все рассказала. Поехала туда-то, поехала с тем-то». «И что же папа с мамой?» «Ничего. Раз у этого молодого человека, — сказали они, — серьезные намерения, мы не возражаем». «Это называется «без меня женили». «А ты что же, милай?» Быстрым движением руки Лена выбила у себя из-под шапочки прядь волос, отчего стала похожа на простоватую скандальную бабенку. «Я с тобой 4 ребенков нарожала, а ты все еще числишь себя холостым?» Крепкими кулачками застучала ему в грудь. «Сдаюсь. То-то же, я и до начальства дорогу найду». Привела себя в порядок и улыбнулась. «Митя, а неужели это так страшно быть женатым? Вдвоем мы быстро продукты закупили, по одному и сейчас бы толкались в очереди». Я этого не учел. Озими по обеим сторонам дороги, сизые от инея, были усыпаны опавшими листьями берез, осин, рябин, пестрило в глазах от этой желто-оранжево-красной россыпи.
У мостика через студеную лесную речку под самым носом у автобуса шоссе пересек заяц, и все разом привстали с мест. «Гляди, заяц! Где, где? Вон улепетывает! Ох, поскользнулся на льду!» Спинка и бока у зайца были землисто-серыми, а лапки и брюшко уже подбиты белым зимним мехом. «Не простак ли это?» – обрадованно заговорила Лена, тоже подавшись к окну. «Все может быть. А где-то наши трясогузочки, живы ли, вспоминают ли нас?» Трясогузочки давно на юге, покачивают своими хвостиками где-нибудь на отмелях Нила. Сделали такой перелет, какой мне и не снился. Лягушка Фрося забралась в ил и заснула до самой весны. Ну, а мышка Маня, как мне кажется, кончила свои дни плохо. Наверняка погибла при наводнении. Так ей надо, не будет рюкзаки прогрызать. Когда настал их черед выходить из автобуса, они поднялись без охоты. Так угрелись, прижавшись друг к другу. Хотелось ехать и ехать, глядя на пробегающие мимо горы и леса. Холодный ветер ударил с широкой поймы. Пришлось сразу же застегнуться на все пуговицы, поправить шарфы. Деревенька Репейникова, куда им надо было идти, виднелась с шоссе. Несколько серых изб на гребне высокого берега. И Смолин с Леной долго гадали, в которой из них живет Таисия Даниловна, но так и не пришли к единому мнению. По подсушенной морозцем тропе, по хрустящему в лужицах ледку спустились в лог, где журчал ручей. Перешли по жердочкам. «Давайте я понесу рюкзак», – просила Лена. «Нет». «Но это же нечестно. Все вы и вы. Понесете на обратном пути. Когда он будет пустым?» «Да». Миновали перелесок, бугристое поле, и опушкой березового леса вышли к ферме с большими кучами вывезенного из коровника навоза. Тут грунт был топкий, не промерз, и ноги проваливались в коричневую жижу. Дальше за изгородью, справа оставалась незнакомая деревня с амбарами и кузницей, путь пролегал по низине, вдоль выкопанного картофельного поля. Солнце бессильно было растопить иней, и на шуршащей траве оставались следы от сапог. «Как здесь хорошо!» – то и дело оборачиваясь, говорила Лена. «Даже осенью! Ну дайте же мне рюкзак, упрямый вы человек!» «Перестаньте конючить, иначе я вас больше не возьму с собой!» «Ох, какой грозный! Ох, испугали! Я теперь и без вас дорогу знаю!» «В следующий раз поедете без меня». «И поеду, не заплачу», – смеялась и дразнила Лена Смолина, отскакивая в сторону, когда он пытался сделать подножку. За Любяной миновали еще один лесок с крутым подъемом в гору. Сиреневый ольшанник, обозначивший русло речушки, сменился молодыми посадками сосен. Летом в них было много маслят. А дальше шло редколесье из берез, елей с малинниками и сухими стеблями иван-чая. Деревья, не стесненные с боков, здесь росли высокими, раскидистыми. Мох, ягель и брусничник устилали землю, густо посыпанную шишками, хвоей, сухоломом. Барсучий след пересекал лесную дорожку, уходя в такой частый ельник, куда и с топором не проберешься. А на выходе из леса, в полукилометре от деревни, стояла расщепленная молнией ель. В ту самую грозу, когда Смолин спасал птенцов, а у Бахтиных уронило палатки, ель рассекло по самой сердцевине, от верха до комля. Причем одна плаха продолжала торчать, а вторую разметала кусками, мелкими и крупными, в несколько пудов, по лесу на расстояние 15-30 метров.
место гибели лесного великана обнаружил один из туристов, после чего все живущие у реки, да и деревенские жители тоже, побывали тут, чтобы подивиться исполинскому удару. Куски дерева, разлетаясь, срезали как ножом верхушки растущих поблизости пихт и елочек. Они были сухи, легки, от них, кажется, еще исходил запах молнии, и все брали их в руки, нюхали, отламывали лучинки на память. Приходили сюда и Смолин с Леной, но теперь еще раз осмотрели искалеченную ель, чья стесанная молнией боковина уже начинала темнеть. Оказавшись на круче, метрах в 200 от реки, скрытой огромными деревьями, они по молчаливому уговору решили пока не заходить в деревню, а спуститься на пески. Отыскали еле заметную тропку и пошли вниз. Тропа была крута. Кто-то из местных жителей вырыл на ней заступом ступеньки, осыпавшиеся от времени, неспособные удержать скольжение ног, а от ствола к стволу протянул жерди пиильца, теперь уже полуистлевшие, ломкие. Над головами высились сучкастые красностволые сосны, в их вершинах посвистывал ветер, а внизу было тихо, сумеречно, порыжевшие папоротники все еще густы. Везде валялись изгнившие колодины, вид глухой, дремуче-таежный. Даже не верилось, что поблизости находится человеческое жилье, возделанные поля. И вдруг открылся простор, огромное до самого горизонта небо и широкая река. Слева Комариный остров, буро-рыжий от поблекшей листвы, а прямо перед глазами широкие пески, прибитые дождями, отвердевшие. Их пески. Побежали, почти не увязая. Как тут все переменилось! Река, питаемая весь месяц дождями, наполнилась, тесно и стала в берегах, и между островом и песчаной косой вновь образовалась глубокая, с крутым течением протока. Холодный ветер гнал волну, вспенивая воду в начинающих замерзать лагунах. Ракушки, выклеванные воронами, уже не отсвечивали перламутром, были хрупкими, присыпанными песком. Большая их часть, должно быть, погрузилась на дно, и вглубь, в теплые омуты, ушли сотмели подросшие за лето мальки. Ни одного не было видно. То место, где у Смолина была разбита палатка, тоже оказалось затопленным. Но навес из днища старой лодки, поднятый на столбах, сохранился и высился над водой. А рядом толстенный в 1,5 обхвата чурбан, на котором Смолин разделывал рыбу. Его тоже не унесло течением. «Вот это да!» — восхищенно и несколько разочарованно произнесла Лена. «Нам туда не попасть!» «Венеция!» И всплыл Петрополь, как тритон, по пояс в воду погружен. Не ожидала, что будет так. Думали, разденемся и грохнемся на горячий песок? Ну, хоть и не грохнемся, посидим, а тут так голо, пусто. Сейчас будет весело и уютно. Скинув рюкзак с плеч, Смолин вошел в сапогах в воду и выкатил чурбан на песок. Вот стол, соорудим и сиденье. Собирайте бересту, сучки для костра. Марш, марш, все надо делать быстро, иначе продрогнете и заболеете.